Ты как неизданная книга, миллионы непрочитанных страниц. В глазах летят загадка и интрига, словно стая неизвестных птиц. Ты и спокойствие, и тревожность, и грусть, и радость, даже злость. А прочитать тебя возможность меньше, чем достать до звезд. Голос твой знаком до боли, он не смог бы надоесть. Скажи, какие ты играешь роли, и как же мне тебя прочесть?